В общем, у меня получился снова неплохой костерчик. Про дроны я уже рассказал. Хотел затронуть такую, как сказать-то, сенситивную, что ли, или как сложную тему, как патриотизм. То есть, в самом деле я какое-то время назад вообще говорил, что я против патриотизма, потому что, патриотизм, скажем так, это такой инструмент для государства, инструмент для управления, скажем так, социальным сознанием, народом. Потому что, как сказать-то, очень хорошо можно было видеть, что патриотизм, он, вообще говоря, кем-то используется. То есть вот как сейчас, допустим, на спецоперацию едут патриоты, так сказать, воевать, защищать безопасность России, защищать безопасность людей Донбасса, новоприсоединенных территорий, старых новоприсоединенных, скажем так. Потому что понятно, что там это были российские территории, которые в самом деле Украине, вот эта Донецкая часть, восточная часть Украины, она вообще Украине была передана. Так же, как и Крым в свое время. То есть Украину как-то собрали. Собранная такая, ребята ездят на мотоциклах. Собранная такая страна, если историю посмотреть. Так что укры вырыли Черное море, это смешно, конечно. Ой, ну да ладно. В общем, по поводу патриотизма, да, то есть, поэтому у меня вообще к патриотизму было отношение негативное, потому что это, вообще говоря, он часто используется, то есть он используется кем-то, скажем так, в своих целях часто. Не в целях, допустим, там, сделать Россию сильнее. Потому что если посмотреть вот эту всю идеологию личного успеха, идеологию частного вот этого капиталистического производства, частных капиталов, там олигархат весь и так далее. Опять же, важная составляющая коррупционность государства, там направленность государства. Кстати, интересный эффект никто не заметил. Вот когда началось СВО, через какое-то время начало ощущаться, что государство начало поворачиваться, так сказать, ближе к народу. Не ближе, а лицом к народу. То есть пошли какие-то социальные такие поблажки. То есть не поблажки, а, как сказать-то, социальные вещи стали реализовываться государством, то есть там или сям. То есть я это просто увидел. Объяснение очень простое. То же самое происходит во время вот этих циклов выборных. Перед выборами начинает расти социальная составляющая, после выборов она, соответственно, спадает, идет там другая составляющая, которая там, не знаю, может быть, с экономикой больше связана, там, с инфраструктурным каким-то развитием. Здесь примерно то же самое, то есть пошли деньги в инфраструктуру, в частности, в образование, там, какие-то вещи. То есть просто я сейчас под детали не буду называть, но я просто это увидел для себя, через какое-то время это заметил, отметил. То есть для меня вообще вот патриотизм, он все-таки должен, скажем так, для него основа должна быть все-таки государство, которым ты можешь гордиться. То есть, как бы, вот пример приведу, который я так обдумываю часто. В свое время я много ездил в Германию каждый год, и она мне так нравилась, что я даже считал себя патриотом Германии. Что самое удивительное. То есть, потому что там так было хорошо, так все мирно, так все лица добрые на улицах. То есть я там никакого криминала нигде не мог увидеть.
И прям так жалко было, что немцы там без флаг не могут везде демонстрировать, что я даже как-то обижался за них. Сейчас все изменилось немножко, когда вот все это замес произошел с Украиной, и то есть там уже, ну, то есть через какое-то время просто в Германии стали флаг, скажем так, демонстрировать. То есть еще до спецоперации, там, скажем так, за несколько лет до. А сейчас там, наверное, это уже более так демонстрируется. То есть все это зиждилось на чем? Ну, то есть Германии было чем гордиться. То есть у нее была мощная экономика, мощная социальная поддержка, очень комфортная жизнь людей, социальное обеспечение хорошее, красивая страна и так далее. Сейчас там, конечно, я думаю, меняется все потихонечку, ухудшается жизнь людей, но вот, скажем так, то есть мощная наука, мощная экономика, то есть какое-то отношение к людям очень такое человеческое, то есть ну, это просто чувствовалось прямо, какая-то экологичность, то есть экология, то есть все вот эти какие-то тренд на вот эти, опять же, зеленую энергетику, ну там сейчас, конечно, к ней появилось много вопросов после всего, но то есть вот все вот в купе все эти вещи, они вызывали чувство патриотизма, скажем так. А когда ты видишь, например, как проворовываются там государственные чиновники, причем постоянно, как они своровал больше, а получил меньше. То есть, как бы, известный такой эффект. Ну, чувство патриотизма, мягко говоря, падает. И вот когда, да, вот так вот кто-то умирает на фронте, а кто-то пилит бабло и там коррупцией там занимается, там, не знаю, вот Минобороны, честно говоря, мне к нему большого доверия нет почему-то вот после всех этих Сердюковых. И вот он, патриотизм у меня, конечно, вырос, когда, но сейчас он почему-то начал то опять идти, скажем так, вниз уровень патриотизма, потому что после всей этой затяжной кампании военной, вот, куча всяких странных вещей там начинает прорисовываться все больше и больше. Здесь еще и Пригожин, вот это выступление Вагнера очень такой мощный пинок оказал. И как бы так уже так думаешь вообще, что происходит, кто что пилит, и опять все превращается в какую-то бодягу и так далее. То есть поэтому вот патриотизм вещь очень такая сложная в этом смысле. Проблема с патриотизмом в том, что это часто, очень часто его просто используют для каких-то своих целей кто-то. Какие-то либо чиновники, либо вообще какие-нибудь олигархи там. Так что вещь такая. Я патриотом как бы рад, да прислуживаться тошно, скажем так, как в том стихе. Ладно, всем на этом до свидания, уже все догорело. Потом я еще мысли когда-то свои про патриотизм разовью дальше.